Приток воздуха для камина имеет огромное значение. Даже правильно построенный камин не будет работать как положено, если не провести к нему достаточное количество воздуха. Ранее камины были не такими, которые мы знаем сейчас. Тогда мало кто задумывался о проблеме приточного воздуха, необходимого для процесса горения. Но в то время, этот вопрос не так остро стоял, потому что герметичность домов была низкой, и воздух свободно попадал в помещение через множество щелей. Теперь же, при появлении пассивных энергосберегающих домов, с высокими требованиями к герметичности, наличие зазоров и щелей для естественного притока воздуха сведено на нет. Не стоит забывать и об элементарных законах физики: воздух ищет пути наименьшего сопротивления, а в помещении с высокой герметизацией этим путем может стать дымоход. А это в свою очередь может привести к такому явлению, как обратная тяга. При недостаточной подаче воздуха к камину для горения могут начаться проблемы: измениться воздухообмен как в комнате, где находится сам камин, так и во всем доме, увеличивается возможное дымление при закладке дров, ухудшится самочувствие при работе камина, вероятно появление обратной тяги и проникновение угарного газа в каминное помещение, в том числе из-за неполного сгорания дров. Камины с закрытой топкой считаются самыми экономными, а вот открытые камины более затратны в этом плане. Они всасывают воздух по всему отверстию топки, по всей ее площади. Поэтому тут понадобится много воздуха, хотя на прямой контакт с огнем идет лишь часть этого воздуха.